Несмотря на солидный возраст, она смотрится очень интересно и увлекательно. Оригинальный сюжет научит маленького зрителя терпению и трудолюбию. Амперсанд НБСП. По сюжету заяц вместе с лягушонком удил рыбу на мосту, мечтая поймать большую щуку. И тут внезапно они услышали легкую и пронзительную мелодию, которая доносилась из лесу. Амперсанд НБСП. Зайчик решил посмотреть, что же издает такие прекрасные звуки. Он подошел поближе и увидел, что это кузнечик играет на своей скрипке. Амперсанд НБСП. На вопрос о том, где он так научился играть, кузнечик ответил, что все кузнечики от рождения владеют этим мастерством. И тогда заяц тоже решил поиграть на инструменте, но неожиданно появился самый настоящий скрип Амперсанд Элип. Длительность 16 часов. Амперсанд НБСП.